Сабельник болотный. Тоже известное средство при заболеваниях суставов, позвоночника, суставов, всей костно-суставной системы. Есть же у нас и мази на основе сабельника. Я думаю, что все слышали вот это. А это не тот, который она собирала? Сабельник. Такой пахнет вкусно-вкусно. Он пахнет вкусно, у него корни используются. Тоже делается настойка. Она и принимается капельно, и втирается в суставы. Я какую-то на болоте штуки насобирала. Нет, это другое. Другое? Ты какую-то ядовитую Я фигню какую-то ядовитую собрала. траву насобирала. Багульник. Багульник. Нет, не багульник. Это сабельник? Нет, это не сабельник. Это не то, Это другое. Это... Значит, сабельник как мы делаем? 1/3 берем сабельник. Если у вас есть доступ к сабельнику, если вы знаете эту траву, если вы можете собрать, либо где-то у травников купить, 1/3 банки сабельника заливаем водкой, настаиваем 1 месяц. И потом вот этот вот раствор втираем в суставы. Он выдает как этот. Я могу ошибаться, я, честно говоря, сабельник в руках не держала. Но он только такой изображает, что у него это розовый. цветочки, но у него такие вот листья, он почему сабельником называется? Там картинка есть. Листья такие. Вот. Здесь у этого растения неудлиненные листья. Значит, мы этот раствор втираем в суставы. Рисунок И также... Вот так вот? Ну да. Ну, наверное, все-таки, да. Сабельник болотный. Да. Ну, это вот он в пору цветения. Ну, вот у него чаще все-таки используется корень у сабельника. Он ароматный, пахучий. Вот. А найди ту, которую тоже еще один такой хороший рецепт. Его можно использовать. Он не ядовитый? Он не является ядовитым, но с ним все равно надо как-то поаккуратнее. Он сильно действующий. Сильно действующий. Его тоже холодной водой заливаем и утром пьем, да? Мы его водкой, настойку делаем, в течение месяца настаиваем и втираем в суставы этот раствор. Так же, как на водке. Так же, как и сирень. Так же, как и сирень. Короче, сирени везде полно. Проверенный вариант. У меня папа всегда им лечился. Поэтому натираем сиренью. Я сирень тоже натру себе. У меня стоит Багульник болотный. Багульник болотный. Ой, слушай, а ты не знаешь про багульник?